Я жизнь свою теперь не тороплю. Проходит лето, так необходимо, но все же осень я тебя люблю. Какую бы ты ни скрывала зиму, каким бы ни был уходящий день, я научилась принимать как данность любую навалившуюся тень, любую одолевшую усталость. Ведь впереди неведанное мне, а прошлое так мало в жизни значит. Я научилась дорожить вдвойне всем тем, что называют настоящим. Спасибо большое, что разделяете с нами настоящее. Для меня очень ценно сегодня, когда я выходила проверить свет, звук. Я смотрела на пустой зал и понимала, что пройдет совсем немного времени, и каждое кресло будет заполнено целой вселенной. Как ты мне нравишься, черт побери! Кажется, вновь просыпается сердце. Я постою у открытой двери, страшно, пока мне войти в эту дверцу. Даже не важно, взаимно ли, нет, все, что мне нужно, твой голос и руки, кажется, хватит на тысячу лет радости, чтоб не угаснуть от скуки. Все завещаю, что хочешь, бери. Все постирались ненужные лица. Я и не знала, что столько внутри может храниться. Может храниться. Жизнь вы доверяете нам здесь, сейчас. Спасибо. И, как я сказала, уходя на антракт, мне очень хочется рассказать стихи, которые выражают мое состояние счастья или приводят к состоянию счастья. Потому что для меня, как мне кажется, для любого артиста, который выходит на сцену, самая важная задача — это чтобы люди, которые приходят на концерт, уходили легче, чуточку, хотя бы чуточку счастливее, чем пришли в этот зал. Потому сейчас я прочитаю стихи о путешествиях, о светлой любви, не обязательно взаимной, просто светлой любви, которая готова отдавать и принимать объект своей любви таким, какой он есть. Ну и, конечно же, я почитаю свои любимые, самые ваши, о тех истинах, которые помогают мне чувствовать себя счастливым. Будьте счастливы! Одолели меня города и машины, и светофоры. Заберите меня поезда за высокие самые горы. Я не знаю, что здесь меня ждет, даже счастье решается в споре. Забери же меня самолет за далекое синее море. И как быстро бегут года, где мой дом? Где моя опора? Где мое навсегда, навсегда? Тише, милая, скоро, скоро. Как измучил меня мой город, ты все можешь, ты всех сильней. Спрячь меня за зеленые горы, от всего меня спрячь на земле. От машин, телефонов, зданий, от людей, что не слышат нас, понимаешь? И мы устанем, если нам не сбежать сейчас. Мы живем от домов до станций, как в асфальте живет земля, понимаешь? Мы можем сдаться, но ведь этого нам нельзя. Не хочу смотреть на лица бестолково идущих в ряд. Спрячь меня от моей столицы и не смей отпускать назад. Не хочу я ждать светофоров или ждать в магазинах сдачи. Спрячь меня за зеленые горы,
всего на планете спрячь. Спасибо. Давай уедем куда-нибудь. Давай уедем. Но только ты меня не забудь с рассветом этим. Давай заблудимся навсегда в чужих столицах больших и маленьких городах, в ненужных лицах, в горах, за морем, в чужом селе мы дом построенный. Не узнают на всей земле про нас с тобою. Неважно, долгим ли будет путь, хоть 7 столетий, давай уедем куда-нибудь. Давай уедем. Поздно ночью, за закатом, или утром на рассвете, не сказав друзьям и близким, мы достанем чемоданы. В забытую деревню ткнув на карте, мы уедем или уплывем на лодке в самый тихий океан. Или в белом самолете в самый теплый город мира за высокими горами. Убежим на пару лет, ты же видишь, нас с тобою обессилила квартира, и черствее стало сердце от бессмысленных монет. В чемодане будут только наши 2 зубные щетки, пару книг и старый плеер, кеды, майки и блокнот. Представляешь, мы с тобою из обычной самой лодки пересядем где-то в Карнах на огромный пароход. Можно в поезд, мне не важно, лишь бы только из столицы, лишь бы люди не узнали о тебе и обо мне. Ты же видишь, как упорно в этом городе не спится, а зимой мне не спится в этом городе вдвойне. Я уверена, мы сможем стать свободными, как дети. Представляешь, сколько в мире городов и чудных стран. Я прошу тебя сквозь слезы, ну давай с тобой уедем или плывем на лодке. Самый тихий океан. Но как будто отстранившись от меня душой и телом, он спокойно сел на кресле, спрятав пальцы в кулаке и пугая долгим взглядом, произнес спокойно, смело: чемодана нам не надо. Мы поедем налегке. Хорошо все? Не спрашивай, друг, никаких новостей. Душа нараспашку сегодня не в моде. Мне нравится больше бывать на природе с тех пор, как я стала бояться людей. Не помня начала, не зная конца, я стала свободной, стала счастливой. Деревья и травы, моря и заливы отныне милее любого лица. И пение птиц мне взамен голосов, и солнечный свет вместо лампы настольной. Мне нравится быть равнодушной и вольной, особенно в гордых пределах лесов. Намного спокойнее жить, не любя. Найдя оправдание, бессмысленный повод, мне нравится бегать из города в город. С тех пор, как я стала бояться себя. Конечно, намного спокойнее жить, не любя, но мне кажется, намного счастливее человек, когда внутри себя находит это
прекрасное, светлое чувство. И я желаю каждому из вас найти в своем сердце любовь и подарить окружающим вас людям. А если вы нашли это чувство, то верно и преданно пронести его через всю свою удивительную жизнь. Следующие два стихотворения, как любящие друг друга мужчина и женщина, друг без друга не могут. Желаю, чтобы любимый вами человек когда-нибудь в жизни сказал вам что-то похожее, пусть не обязательно в стихах. Я хочу посмотреть, как ты играешь, как молчишь серьезно и что-то пишешь, как рискуешь, смотришь, меня ругаешь, как выходишь летом босым на крышу, как лицо от ливня ладонь скрывает, как ты варишь кофе, читаешь прессу, как не гонишь дни до прихода мая, как глаза хохочут в окно экспресса, как неровный шаг разбивает дюны, как твоя рука закрывает пальцы на моей руке. Я хочу, чтобы струны, что сжимаешь ты, замедляли танец. Я хочу стоять за твоей спиной, ускоряя время на твоих часах. Я хочу, чтобы токи, что пускаю я, разбивали темя. Я хочу посмотреть, как ты танцуешь, как смеешься дико и смотришь в небо, как молчишь, волнуешься или ревнуешь, как бросаешь птицам кусочки хлеба, как лицо на солнце в горах сгорает, как читаешь книги и пьешь посуду, как спешишь в июнь с наступлением мая, как спугнуть боишься словами чудо, как морские волны ласкают ноги, как рука твоя замедляет время на моих часах. Я хочу, чтобы токи, что пускаешь ты, разбивали темя. Я хочу бежать за тобой вдогонку, только понарошку. Ты будешь в платье. Я хочу наблюдать, как ты ждешь ребенка и встречаешь старость в моих объятиях. Следующее стихотворение для меня особенное, написала я его после своего путешествия в Иерусалим. И оно очень теплое для меня. Оно, конечно же, тоже о любви и в том числе о том, без чего никакая любовь не имеет смысла. Это стихотворение о вере. У каждого она своя, но очень важно, чтобы она в сердце обязательно была. Я хочу быть как можно тише, чтобы ложь меня не коснулась, чтобы ты меня не обидел, чтобы смерть обошла стороной, чтобы утром в тиши рассветной твоя вера не пошатнулась, чтобы ты засиял надеждой от любви, сотворенной мной. Я хочу быть добрее к людям, чтобы люди при мне не лгали, чтобы я не судила друга, чтобы друг не судил меня. Я хочу быть без зла и лести, хрупкой, словно графин хрустальный, безвольный, как лист бумаги, прилетевший на жар огня. Я хочу быть едва заметной, состраданием выгнать грубость. Я хочу быть к чужим безликой, но за близких стоять стеной. Я хочу, чтобы в этой жизни твоя вера не пошатнулась, чтобы ты засиял надеждой от любви, сотворенной мной. Спасибо.
Следующее стихотворение для меня несет одну очень важную истину, которая и помогает мне во многом быть счастливой и оставаться собой. Эту истину подарили мне мои замечательные родители. Я думаю, многие из вас знают эту историю, но не все об этом. Прежде чем прочитать следующее стихотворение, я хочу поделиться с вами. Однажды на мой день рождения, к своему удивлению, я увидела под кроватью огромную коробку очень вредных, моих любимых конфет, которые, конечно же, мне не разрешали, как и большинство детей, не разрешают сладкое. Я очень удивилась, и сверху лежала записка, которую написали мне мои мама с папой. Наслаждайся, но никогда не бери больше, чем тебе нужно для счастья. Следующее стихотворение «Соблазн». Ничего не дается сразу, не воротится время вспять. Контролируй свои соблазны, чтобы душу не потерять. Не ищи потеплей ночлега и запомни, коль ты краса, если к зеркалу часто бегать, риски есть потерять глаза. Любишь вкусно поесть? Попробуй кашу манную на воде, контролируй свою утробу, приучи ее к пустоте. Любишь деньги, раздай прохожим, любишь выпить, попей воды. Будь к себе и честнее, и строже, к исполнению веди мечты. Любишь бегать босым по свету, встань в горах и не шевелись. Обещаю, что через лето ты по новой увидишь жизнь. Выгоняй из себя заразу, лень гони, как сутулость с плеч. Контролируй свои соблазны, чтобы душу свою сберечь. Мой учитель, останься со мной. Посиди. Взгляд твой острый, спокойный и ясный. Научи меня жить, не мешая другим. Научи меня быть беспристрастным. Выпей чаю со мной. Извини за бардак, он мои отражает тревоги. Мой учитель, скажи мне, что я делал не так? Почему я не вижу дороги? Почему я со всеми и страшно один? Сон милее мне стал, чем реальность. Я искал путь внутри золотых середин, но хватался за каждую крайность. Мой учитель с улыбкой протянул мне рюкзак и сказал: ты подобие храма. Собери свое прошлое и отнеси в мусорный бак. Дом твой полон ненужного хлама. Был нелегок у прошлого вес. Как жилось с этим? Невероятно. Я отнес свое прошлое в таинственный лес. Бросил там и вернулся обратно. И теперь в самом центре квартиры пустой, как строитель огромного здания, словно кистью малярной, я крашу мечтой безграничные стены сознания. Я знаю, наступит время, и сердце мое забудет. Придется однажды сердцу печальный урок принять. Я знаю, не лечит время, как мне говорили люди, а лечит что-то другое, но что не могу понять. Я знаю поступкам цену, бездействию знаю тоже есть. Странная штука опыт и страшная штука лень. Есть то, что не замечаешь, и то, что берет до дрожи. Секунда длиною в вечность, и вечность длиною в день.
Я знаю, что в этой жизни бессмысленно все, что было, бессмысленно все, что будет, а важно лишь то, что есть. Я знаю, придет мгновенье, вернется былая сила и память, о прошлых бедах заглушит благая весть. Послушай, всегда будь смелым, никто тебя не осудит. По мне так всего дороже лишь то, что далось с трудом. Я знаю, не лечит время, как мне говорили люди, а лечит лишь тот, кому ты по новой откроешь дом. Я желаю каждому из вас быть открытым сердцем. Мой вам совет. При любых обстоятельствах делайте вид, что на сердце покой. Это ваш шанс избежать обязательства, всем объяснять, что случилось с тобой. Будьте приветливы, доброжелательны, стрессоустойчивы, в чем-то просты. Больше читайте, и тогда обязательно речи и мысли не будут пусты. Не обижайте других, не злорадствуйте. Помните истину, прошлого нет. Возраст не важен, указанный в паспорте, только душа знает, сколько вам лет. Будет тогда в жизни все замечательно, снимет любую печаль, как рукой. Но главное здесь, при любых обстоятельствах, делайте вид, что на сердце покой. А я все же желаю, чтобы вам не приходилось делать вид, что у вас на сердце покоя, чтобы этот покой действительно у вас на душе был. А если его нет, значит, время сменить. Маша? Если пусто в душе, значит, время сменить маршрут. Запиши в голове разборчиво, без чернил, если любят тебя, обязательно подождут. Если счастье придет, значит, ты его заслужил. Сколько б мне было лет, душою, будь молодым и не думай, когда и где будет твой финал нелюбящих тебя. Спокойно отдай другим отражение, ищи в душе, а не у зеркал. Если дом опустел, не бойся покинуть дом. Если город не тот, решайся и двигай прочь. Если ленишься, ты все дастся тебе с трудом, и никто и ничем не сможет тебе помочь. Если враг у тебя, врагу пожелай добра. Каждой мелочи в жизни всегда будь открыт и рад. Если просит уйти, то значит тебе пора, и не смей никогда с упреком смотреть назад. И не бойся искать, такие свое найдут, и не бойся терять на это ни лет, ни сил. Ведь если любят тебя, обязательно подождут. Если счастье придет, значит, ты его заслужил. А я абсолютно уверена, что каждый из вас заслуживает самого настоящего счастья. Я искренне вам его желаю. Будьте счастливы! Я позволю себе одно из них посвятить моим дорогим друзьям, которые сейчас почему-то держат телефон в руке. Ладно, что снять. Спасибо большое, что принимаете меня такой, какая я есть. Это стихотворение я хочу посвятить каждому из вас в том числе. Спасибо большое, что принимаете все, что я позволяю себе делать на сцене и в своем творчестве. Именно это рождает во мне огромное желание становиться добрее, лучше. Спасибо вам большое за это. Каждый ищет по себе людей. Где искать и как, не знают сами. Выбирайте с честностью детей, с жадными до истины глазами. Смелых выбирайте и простых.
времени крадущих на пустое. Выбирайте вечно молодых, выбирайте движимых мечтою, отдающих без желания брать, тех, с кем можно, позабыв ошибки, жизнь свою, как школьную тетрадь, с чистого листа начать, с улыбки всем чужим решительный отбой. К черту их! Я выбираю сердцем тех, с кем можно просто быть собой и любить с бесстрашием младенца. Ну что ж, на улице уже совсем тепло. Поэтому это стихотворение, хоть я редко читаю, но сейчас обязательно его прочитаю. Люди не смотрят друг другу в глаза. Люди боятся. Друг мой, вы верите в чудеса? Любите танцы, сказки читаете? Верите в сны, в связи земных событий, друг мой? Мы дожили до весны. Ну, улыбнитесь. В горы хотите? Рюкзак готов, будем как в детстве. Ух ты! Друг мой, давайте кормить котов. В старых рыбацких бухтах выучим тысячи новых слов. Сколько во мне отваги, друг мой! Вы верите в волшебство? Видите знаки? Жизнь — это чудо. Не нужно зла. Сердце забудет ссоры. Друг мой, мы дожили до тепла. Может быть, в горы? Спасибо большое. Спасибо, Москва. Финальное стихотворение, конечно же, я хочу посвятить всем вам. Спасибо. Любите людей за поступки. Красивых на свете не счесть. Спасибо божественной шутке за то, что вы все-таки здесь. За сердце мое и за смелость, за веру в людей, в чудеса. Любите характер за цельность. Любите людей за глаза, за добрую, честную душу, за легкий и искренний смех. Такие решительно лучше всех. Чтоб сердце на части не билось, вся истина в этих словах. Любите людей за взаимность, за руки любите в руках. Мой голос и звонкий, и чуткий до звезд долетел и исчез. Спасибо божественной шутке за то, что вы все-таки есть. Спасибо! Здесь и сейчас, но порой действительно забываем о том, как это
важно на самом деле находиться в моменте, ведь именно когда ты не путешествуешь в прошлое, о чем-то сожалеешь, не бежишь вперед, думая о том, что будет завтра, тогда ты по-настоящему счастлив, когда ты умеешь находиться в моменте. Вот я сейчас абсолютно в этом удивительном моменте. Я вижу, как вы светитесь. Для меня это огромное счастье. Я чувствую сейчас себя абсолютно ребенком. И вот следующее стихотворение о том, как важно жить настоящим. Я начинаю обратный отсчет. 3, 2, 1. 0. Как в детстве. Все, что случалось со мной, не в счет. Я обнуляю сердце. Прошлого нет. Есть лишь здесь и сейчас. Буду наивным, смелым. Стану на фоне всеобщих масс, как лист бумаги. Белым. Дам тебе в руки карандаши. Яркие. Целую пачку. Хочешь, рисуй на мне. Хочешь, пиши. Главное, не испачкай. Сколько всего будет в первый раз. Сразу не представить. Прошлого нет. Я даю себе шанс. И обнуляю память. Спасибо. Будьте счастливы. Ваня первый раз читает стихи, первый раз выступает на сцене со стихами. Браво! И самое приятное, что этот человек согласился, не раздумывая, когда я спросила, а ты не хочешь почитать со мной? А давай. Это спасибо тебе огромное. Спасибо. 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 Никола, человек, как я сказала, с которым мы знакомы, дружим очень много лет, наконец, у нас скоро будет первый альбом, и вот сегодня многое из того, что он играл, будет на этом альбоме. Спасибо большое. Спасибо тебе.